Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. Промышленность – ключевой сектор экономики, который активно развивается в последние годы. Специалисты в этой области всегда были и будут востребованы не только в нашем регионе, но и по всей стране. Сегодня об этом и многом другом мы поговорим с нашим гостем Аялом Докторовым, директором Якутского промышленного техникума имени Десяткина. Аял Владимирович, здравствуйте. Добрый день. Ну, по каким специальностям, направлениям подготовки учит ваш колледж сейчас? Ну, Якутский промышленный техникум имени Героя социалистического труда Тараса Григорьевича Десяткина готовит по 10 профессиям и по 2 специальностям, такие как водоотведение, водоснабжение, монтаж, электромонтаж, токари, сварщики, ювелиры, и наладчики операторов, ЖКХ, ну и так далее. Ну, рабочие профессии, они всегда были и будут востребованы. Как думаете, в чем вообще сейчас, в 2026 году, есть преимущество у профильного среднего образования? Ну, да, вот система среднего профессионального образования вот последние 10 лет развивается вовсю, в том плане, что тут уже подход комплексный, начиная с федерального бюджетирования, ну и региональной поддержки. Вот в рамках федеральных проектов профессионалитет и в других проектах оснащаются мастерскими, и тем самым, соответственно, наши техникумы более-менее готовят тех или иных специалистов уже по своим направлениям. К примеру, даже также и работодатели понимают, что на сегодняшний день специалисты среднего профобразования необходимы для тех или иных направлений. Ну, раз уж вы мастерские отметили, похвастайтесь нам. Явно они оснащены всем передовым. Да, Надежда, правильно. На сегодняшний день буквально в прошлом году мы открывали в рамках Дня системы среднего профессионального образования 2 октября. Арсений Сергеевич Николаев в единый день открытия открыл наши 4 мастерских по направлению электромонтаж, ювелирное дело, сварочное и контрольно-измерительные приборы. В рамках выделенных средств Министерства Дальнего Востока было выделено порядка 41 миллиона рублей, и в рамках этого мы оснастили наши 4 мастерские, и во многом благодаря этому наши студенты уже в новых оборудованиях учатся и практикуются. Но колледж ведь он пользуется популярностью не только у городских ребят, еще же и с улусов приезжают. Как с общежитиями дела? Да, у нас есть общежитие на 100 мест, и буквально в рамках, наше общежитие находится в совмещенном здании учебного корпуса, так что наши студенты прямо сразу с утреца после завтрака спускаются в наш учебный корпус и начинают свой учебный процесс. Так что мы готовы и принимать студентов с других улусов и районов. Зимой-то это особенно важно, не надо выходить на мороз. Правильно. Так, а в вашем техникуме еще был не так давно конкурсный отбор, где ребята стали победителями федерального проекта «Профессионалитет». Как проходил процесс подготовки? Да, действительно, данный проект очень масштабный в том плане, что в этом году заявок было порядка 400 со всей России и по 30 направлениям. И вот по нашему направлению, по электротехнической промышленности, было подано порядка 14 заявок. Из этих 14 заявок половина прошло первый этап, и вот половина во второй этап. Да? Во втором этапе уже оценивались конкретные показатели, целевые показатели по тем или иным критериям. Благо, при поддержке Министерства образования Республики Саха-Якутия, при поддержке Института развития профобразования мы прошли и второй этап и сумели выиграть данный грант в размере 100 миллионов. 100 миллионов, соответственно, в рамках этих средств мы уже начинаем уже со следующего года оснащать наши современные мастерские. И во многом, конечно же, при поддержке наших предприятий, партнеров, да, данный проект реализуется. К нам присоединились 3 предприятия Республики Саха-Якутия. Это Ян-Олова, Якутс-Энерго и Теплоэнергосервис. Во многом благодаря поддержке наших партнеров, соответственно, мы и выиграли наш грант. Хорошо. А вот как вам кажется, 400 претендентов
Здесь легче одержать победу, потому что можно выстрелить чем-то необычным, или наоборот приходится сложнее, потому что высокая конкуренция? Конечно, намного сложнее в том плане, что очень высокая конкуренция. Не всегда, вот, допустим, при подаче заявления не одобряют, да, те или иные заявки. И есть у нас в системе среднего профобразования предприятия, которые, учреждения, да, со системы СПО, которые подавали с 4-го раза, 5-го раза. И вот, наконец-то, в этом году тоже наших коллег тоже хотел бы поздравить в том плане, что они тоже выигрывали свои гранты. Так что, с нашей стороны мы подали, ну, с 1-го раза и вот выиграли этот грант. Так что, это большая основная работа нашей команды Якутского промышленного техникума и, конечно, поддержки Министерства образования. Во многом благодаря этому. Так, ну, про партнеров вы сказали. Я подозреваю, что это такие будущие потенциальные работодатели для студентов. Как вообще сейчас с рабочими профессиями у нас? Потому что зачастую уже складывается так, что слесарь, сварщик, электромонтер, он будет гораздо больше получать, чем тот человек, который сидит в офисе. Правильно отметили. Вот даже благодаря поисковикам HeadHunter, да, соответственно, по направлению сварки одно из самых высокооплачиваемых по всей России. Средняя зарплата составляет где-то 180 тысяч, ну, это а потом уже также в зависимости от специалиста до 400. Соответственно, данные специальности вообще по нашим направлениям и по направлению промышленности, они востребованы для предприятий и, соответственно, востребованы в том плане, что у них и высокие зарплаты, и даже нынче предприятия также охотно идут не только зарплатами, но берут людей за счет благоустройства. То есть предприятия обустраивают свои местонахождения, допустим, компания ТЭК, Кызылсырый, да, к примеру, они обустраивают своими общежитиями, современными общежитиями и другими рядами оборудованиями, соответственно, чтобы люди приходили уже обустроенных помещениях и, соответственно, работали. А наши студенты охотно идут и на практику, и во многом благодаря практике, во многом благодаря наших современных мастерских, наши студенты охотно идут туда и, соответственно, трудоустраиваются. В этом году и в компании Якутэнерго трудоустраивались наши ребята, и компании Сахатранснефтегазбыт, да, ну и так далее. Ну, помимо профессионалитета же есть и другие конкурсы для ребят, которые обучаются по линии среднего образования. Да, помимо этого, конечно, есть на федеральном уровне это чемпионаты профессионалы. Наши студенты охотно ежегодно участвуют, соответственно, подтверждая свою квалификацию уже среди других регионов. Соответственно, в этом году мы получили медальон по направлению ювелирное дело. В прошлом году мы получали 6 медалей, 3, получается, серебряных медалей и 3 бронзовых медалей, тем самым подтверждая свою квалификацию. Да? И наша республика и в целом во многом развивается в этих направлениях, и во многом благодаря поддержке, соответственно, наши студенты охотно участвуют, соответственно, в данных таких чемпионатах. Во многом благодаря участию в таких мероприятиях наши студенты уже осваиваются, там, делятся своими опытами, и потом уже могут уже помочь это уже трудоустройству. Ну и сейчас у нас с вами лето. Давайте поговорим, наверное, о приемной кампании, которая еще продолжается. Да. Приемная кампания у нас вовсю уже идет. На сегодняшний день мы в нашем техникуме выделено порядка 250 бюджетных мест по 10 направлениям. Это на базе 9 класса это у нас 8 профессий, и на базе 11 класса это 2 профессии. Получается, в этом году мы уже получили порядка 1200 заявлений с наших абитуриентов. Абитуриентов составляет порядка 600 студентов, абитуриентов, соответственно, они уже подают по нескольким направлениям. И мы участвуем, соответственно, принимаем заявки и электронной почтой через госуслуги, и, конечно, многие абитуриенты приходят
по адресу 50 лет Советской Армии, где мы сами находимся, да, и, соответственно, там уже и консультируются, и уже могут подать свои документы в приемной кампании. Учитывая, что ребята приходят после 9 и после 11 класса, вступительные испытания там проходят на основе среднего балла аттестата? Правильно, Надежда, да. На аттестаты среднего балла мы принимаем наших студентов. Вот в этом году у нас средний балл аттестата увеличился порядка 4,2. По направлению сварки, допустим, на одно место в прошлом году конкурс составляла порядка 10-12 человек. Да? И в этом году тоже, несомненно, конкурс будет большой по этому направлению. Так что я призываю наших абитуриентов охотно принимать участие и подавать, конечно, свои же оригиналы документов, чтобы уже успеть попасть, соответственно, в наши те или иные профессии, специальности. Вот буквально 15 августа уже конец приемной кампании, так что нужно будет успеть к приемной кампании. А вот если я не ошибаюсь, еще 7 августа будет что-то вроде Дня открытых дверей для колледжей, да? Вы принимаете там участие, ваше учебное заведение? Да, и не только мы принимаем участие в данном мероприятии Дня открытых дверей приемной кампании. Это ежегодно проводит, с прошлого года Институт развития и профобразования Республики Саха-Якутия проводит на площади Дружбы. И в этом году с 10 часов до 17:00 будет, соответственно, данная ярмарка по приемной кампании, соответственно. И в рамках данного мероприятия будут и концертные мероприятия наших студентов, в том числе. И также мы расскажем про наши техникумы. Это все будет транслироваться в режиме онлайн в площади Дружбы. Также помимо этого мы планируем вообще Институт развития профобразования со всех учреждений запрашивает мастер-классы. Будут проводиться мастер-классы по тем или иным направлениям. К примеру, по нашему техникуму это будет мастер-класс по изготовлению ювелирных изделий, по мастер-классу электромонтажу будет. И также, как и в прошлом году, соответственно, наши студенты покажут и свои творческие таланты. И мы надеемся, что во многом благодаря данному мероприятию абитуриенты найдут те или иные свои специальности. В прошлом году принимал участие порядка 28 профессиональных образовательных учреждений. В этом году, надеюсь, со стороны профессиональных образовательных учреждений будет еще больше. Так что всех приглашаем. Да, приглашаем в эту ярмарку. Спасибо. Интересно будет посмотреть. Аял Владимирович, вас благодарю за то, что нашли для нас время, поделились полезной информацией. Приходите к нам еще. Спасибо. До свидания. Напомню, вы смотрели актуальное интервью. До встречи в эфире.